Всем привет, дорогие друзья! Подошло время вам рассказать все-таки, что у меня, какие ощущения и как себя подвеска ведет новая от Асоми. Ну и в сравнении, конечно, своей родной подвески, это от Сааза. Учет, конечно, сделаем на то, что моя подвеска передняя, родная, прошла 80 тысяч, потому что на 10 тысяч километрах ее примерно меняли по гарантии. Задняя подвеска, амортизаторы у меня прошла все 90 тысяч километров. Значит, стойки поменял я официального дилера Saturn. Кому интересно это видео, будет ссылка в описании. Значит, еще при замене мы поменяли стойку стабилизатора, ну, потому что там уже потрескалась резинка, остальное, там подшипники опорника, да, и сами опорники я не стал трогать, чисто из-за того, чтобы наглядно посмотреть, да, по факту, влияют ли стойки на бухание и уберутся ли какие, ну, вот эти вот лишние звуки, знаете, на мелкой гребенке, так бух-бух-бух-бух-бух, ну, стуки их назовем, да, то есть понять, виноваты ли в этом стойки или нет. Значит, далее я так решил, что если там стойки, например, не помогают, дальше опорники заменяю, но опорники я в любом случае заменю, потому что 90 тысяч пробега у меня уже, ну, и у них срок эксплуатации примерно 100 тысяч, а по нашим дорогам и то меньше. В общем, видео сделаем в следующем формате. Я вам буду рассказывать, что мы прошли, какие тесты я придумал. К этому мероприятию довольно-таки серьезно отнесся. Так, проезжаем маленькие противненькие лежачие полицейские. Это медленно. Сейчас развернемся и быстро проедем. Держись, оп. Да что-то как-то приятно проехала она, да? Старые стойки. Итак, еще одна дорога индикатор. Очень плохая дорога, после весны она стала еще хуже. Поехали. Капец. Какие ощущения? Как всегда. Трясет, да? Сильно трясет. Да. Что-то там внутри брякает, как бы. Ну, дискомфорт. В общем, дискомфорт. Особенно вот сзади. Итак, ребята, вот выехали на такую ровную дорожку, довольно-таки с поворотиками и пустую. Сейчас мы на скорости зайдем в поворот, также попробуем так виляние и скажем, ну, свои впечатления. Ну вот, скорость 80-90. Чуть-чуть, да, совсем, по-моему, наклонило. Это вообще как бы даже, в принципе, и не чувствуется сильно. Так, теперь на скорости держи камеру. Вау! Укорение, да, сильно? Вот даже смотри, я вот сейчас чуть-чуть делаю поворот. Как-то чуть-чуть мне не уверенно было. Может, это зимняя резина, конечно, сказывается, но на новых стойках мы здесь же попробуем на зимней резине, не сравним. Тебе, наверное, даже страшно, да, чуть-чуть было? Страшно. Мне тоже такое ощущение было, что машина сейчас контроль потеряет. Вот. Остановились на трассе, ждем попутных фур, чтобы проверить, как будет раскачивать автомобиль. Ну вот сейчас легковая, например, проезжает, смотрим. О, он медленно, но качнуло, да? Несколько фур. В общем, от встречных машин поток есть, поток машину раскачивает. Насколько это критично и как это должно быть, мы не знаем. И еще один участок плохой дороги. Сейчас мы проедем. На старых, потом на новых. Классно, да? Зубодробилка была просто. Ух ты, блин, а. Как тут трясет-то. Сейчас мы попробуем затяжной поворот. Ну и свои впечатления передадим. О, чувствуешь, как ее наклонило? Я наклонил. А, тебя наклонило? А, типа, что, держаться надо? Ух, блин, так меня тоже смещает. Вот это вот крен так крен получается. Сильно вообще. Ну, может и на новых так же будет, может нет. Ну ты запомнил, да, этот момент?
тянул. Ну, зимой-то зима. Земля тверже. Ну, зимой тверже, да. Сейчас еще влажно, поэтому это более как-то сглажено. Но все равно есть. Железная дорога. Раз. Куча звуков. Куча звуков, да. Железная дорога 2. Вот это погрубей. Последняя дорога, да, которая вот в целом нашу такую программу испытаний для Весты и для сравнивания подвески стоек амортизаторов, это дорога из сада. Вот. Тут просто, ну, просто сильно трясет. И вот видите, да, какая-то дорога. И по звуку, наверное, все слышно. Единственное, конечно, меня в кое в чем обломали, да, дорожники, которые вдруг начали в городе делать дороги, резко все срезать, асфальт. И условия чуть-чуть изменились. В общем, так, стойки Ассоми по этой же дороге, которую сняли. Ёлы-палы. Блин, ну как так? В общем, я буду вам включать кадры, которые мы записывали в ходе поездок. То есть вначале, когда из Челябинска ехали, потом уже, когда ездили мы в Алапаевск и так далее. То есть, чтобы мои ощущения, вот первые ощущения, да, прям реальные ощущения, которые вот я высказывал в те или иные моменты времени, донести до вас. Понятно, что дело сейчас я могу ощущения эти, да, вам описать, но я же уже проехал много, 1500 на них, и может не все как бы вспомню, да, но знаете, есть такой нюанс, то есть когда я выехал из Челябинска, города, первым делом, мы вдвоем, кстати, с батей ездили, первым делом мы заметили, что она очень жесткая, ехав по дороге, но, блин, это мне оказалось, знаете, ощущение очень обманчивое, потому что когда мы выехали на трассу, то есть машина, она не кренилась, она была прям очень жесткая такая, вот прям стояла на месте, поворачиваешь, она прям, ну, держит машину, такая прям сбитая. И, знаете, я разогнался даже до 70, никому не советую, конечно, это нарушение правил и так далее, но и мне хотелось попробовать. И, представляете, машине страшно не было. То есть до этого, когда вот я ездил на предыдущих родных стойках, то есть там где-то 130-140, машину уже надо было рулем ловить. Также, когда ударял боковой ветер, раньше мне машину надо было рулем ловить, а здесь не надо, то есть машина просто прет, то есть она стоит на месте и в принципе непоколебима. Это нам понравилось, но мы сделали вывод, что вроде она как и жесткая. Так, проезжаем такие большие стыки моста. Ну круто же, глухо стало все. В общем, вот первое, что могу сказать, мы едем сейчас против ветра, ветер прям колбасит по машине, вот прям слышно его. А саму машину, вот она вообще не шелохнется. И даже вот я рулем, смотрите, еду, я даже не шевелю, потому что она как вкопанная стоит в дорогу. И ветер это не страшно. Вот на предыдущей подвеске я помню, прям когда ветер дует, машина аж присаживается, ее аж в сторону. И приходится вот так вот рулем ее ловить, держать. Здесь она прям ровная. Ветер ее не колышет. То есть я так понимаю, наверное, вот как мы испытывали, там, ну потом, когда выйдем на двустороннюю дорогу, фура-то проезжает рядом, тут, видимо, тоже колышет не будет. То есть этим ветром не будет сдувать. И это, конечно, плюс, это очень приятно. Вот слышите шум ветра? Это капец какой-то. В общем, сейчас проехали место, но я не снимал, там вот такая вот впадина резкая. И мы просто на скорости проехали, хотя там везде следы. От торможения видят вот это как бы про этот обрывчик, да, и все тормозят. Мы не стали тормозить, на скорости 120 туда влетели. И знаете, машина просто ее как прижала к полу, и все. И у меня сзади вот фальшпол новый, да, он обычно раньше сбрякивал сильно там, а тут он вообще не сбрякнул. О. Так, проезжают навстречу фуры. На старых стойках я чувствовал касание ветра от них. Здесь я вообще ничего не чувствую, то есть никакой напряги. Ну вот, можно по рулю смотреть, фура сейчас опять проезжает. Вообще даже не колышет машину. Никаких отклонений от курса.
Перед этим мы заехали в Челябинск на Гребеночку, где проходил тест-драйв на Весте, да, в котором вы все услышали на видео, что есть вот это бубнение, бум-бум-бум, даже на новой тестовой машине. Я проехался по этой же дороге специально, и я вам предоставляю возможность самим все послушать. Все снималось на одну камеру, потому что я могу говорить одно, к примеру, ну, потому что я в машине могу по-другому слышать. А камеру производится другое, да, конечно, камера чуть-чуть искажает, она даже усиливает звук, потому что у нее, она стерео у меня камера, у нее микрофон слева, справа и спереди. Спереди как бы он самый такой усиленный, соответственно, все, что из-под капота доносится, она слышит лучше, то есть она преподносит лучше, чем я либо, да, слышу. Быстрее поехать. Блин, эта хрюкалка мешает. Так-то я не слышу никаких букв. Да, нет. В общем, проехали мы вот по этой гребеночке, плохой дороге. В общем, в принципе, мы ничего критичного не услышали. Да, конечно, знаете, у Вести одно устраняешь, какой-то звук, появляется другой. Машина, в принципе, музыкальная в этом плане, то есть много что в салоне брякало. Возможно, виновата в этом жесткая подвеска родная, которая позволила все это как бы разбрякать, расшатать, да, и плюс вот эта резина низкопрофильная, да, кстати, не сказал. Тесты я проводил на старых, значит, на старой подвеске на зимней резине, и, соответственно, когда новый переделал, тоже был на зимней резине. Это уже потом, где-то через 3-4 дня я переоделся на летнюю. Значит, проехали мы по гребенке, там, в принципе, ничего не почувствовали с отцом, все нормально. Потом дальше выехали по трассе. Соответственно, я-то чувствовал разницу, потому что я управляю машиной, и мне управляемость очень понравилась, потому что она сильно изменилась в уверенную сторону. Машина стала сбитой, ехать прям вот просто вот, ну вот ровно она едет, нифига не надо подруливать, и я просто поймал кайф. Батя, конечно, рядом на сиденье, он этого не испытал, потому что он, ну, не за рулем. То есть это в плане управляемости поймет только тот, кто будет за рулем. Дальше мы приехали в город и хотели сделать упражнение, которое мы сделали до этого на старых стойках. Но, увы, мы увидели, что половина дорог срезаны. Ну, думаем, ну ладно, поехали сразу же мы еще на гребеночку, то есть на грунтовочку. Давай по ней ехать. И мы сразу же вспоминаем, как мы ехали до этого. То есть машину прям трясло, в машине все колбасило, все панельки дребезжали, даже которые проклеивал. В общем, на маленькой скорости все бубнит и бухает. Теперь давайте разгонимся там 60-70 по этой дороге. Послушаем. Ой. Ну тут просто она дырявая. Соответственно, ну вот 60 можем поехать. Ну съезжаем на гребенку. Так, либо дорога улучшилась, либо я что-то вообще ничего не чувствую. Да нет, дорога не улучшилась. Дыры-то я вижу вон. Так и в машине не все брякает, да? Вернее, ну да, не брякает сильно. Я говорю, не сильно брякать стало. Вот. Так, вот камни пошли торчащие. Блин, ну тут-то уже потряхивает, конечно. Это даже гораздо хуже дорога. Но все равно. Лишь бы бегунов опять не было, он не знает, что людям приспичило здесь бегать, блин. Это пылище. Не, ну в целом-то машину не раскачивает, короче. Нормально проезжается. Ну и что ты скажешь, что почувствовал? Что почувствовал? Это? Ничего не почувствовал. Не, ну разницу со старыми стойками.
Ну, то есть позволяет быстрее ехать по этой дороге. Ну, вначале она не такая шумная, да, была, а потом уже, когда еще ухудшилась, в принципе, так же шумно было, да, но не колбасило прям вот так вот сильно, что прям управление чуть-чуть теряется. То есть, да, она позволяет более быстро ехать, но и все-таки она мягче. Она вот эта родная подвеска за 90 тысяч, вроде она мягкости должна приобрести, да, то, что слабеет, но она жесткая по сравнению с этой подвеской. Это мягкая, хотя изначально, когда из Челябинска выезжали, я думал, что она жесткая. Но нет, это показалось. И самое главное, что она, это Бухов, не воспроизводит никаких. Сейчас мы медленно поедем, специально, еще проверим, послушаем. Что там? Все развалилось что-то. Ой, что у нас сломалось? Она сломалась? Или что? Ну, производственная травма, две защелки отлетела. Зато, смотрите, вот это проще стало крепить, потому что этой штуки уже не мешается. Так, давайте медленно проедем по этой дороге еще раз. Бухи-бухи послушаем. Ну что, слышишь что-нибудь? Я ничего не слышу вообще, ни одного буха никакого. Ну, я слышал этих. Ты бухи слышишь? Лапти? Лапки, но это что-то очень-очень похоже. Мало похожее, конечно, но что-то есть. Ну вот это место. Ну что-то есть такое, как это, как будто трется что-то шаша. И как этот звук-то объяснить? Короче, я не знаю, как звук, да. Где-то что-то вдалеке там есть, как будто трется что-то. Но бухов-то нету самих этих. Бу-бу-бу-бу-бу. Тут куча других звуков появляться начинает. Ну, втулки слышно. Ладно, ребята, пишите, что вы слышали, слышали ли вы. Я еще при монтаже, конечно, послушаю. Потому что на новой Вести, тогда вот ездить не на новой, а на тест-драйверский, я ничего как бы толком не слышал, а когда монтировал, уже услышал. Возможно, здесь, когда монтировать буду, что-то услышу. А возможно и нет. И далее, значит, проехали вот на новой подвеске, и мы тогда, знаете, пришли к выводу, что мы ошиблись, что она жесткая. Она оказалась на самом деле мягкая. То есть, знаете, получается такой нюанс, что по трассе она идет ровно, прям классно, и вроде как жесткая подвеска, потому что ее не кренит на поворотах. Но вот в условиях гребенки получилось, ну, в грунтовке получилось так, что она все кочки очень мягко проглатывала, и в принципе нам очень понравилось, потому что в машине все так не расшатывалось, как по предыдущих стойках, и мы ехали довольно-таки быстро. Позволяла нам эта подвеска. Мы проехали, наверное, на старой скоростью 40 км в час, да, на новой мы поехали 60 км в час. Далее мы проехали по городу, значит, до сада съездили, везде, где плохая дорога, везде, где лежачий полицейский, проверили лежачий полицейский. То есть... Так, сейчас разгоняемся, я начинаю вилять. Ну, надо тогда вот руль показывает дорогу, как бы. Когда мы на 60 виляли,
понравилось. Страшно. Слушай, а мне вообще не страшно. Я потому что чувствую, что она слушается руля, и ее не колбасит. То есть нет ощущения, что она теперь вернется. Как в первый раз на старых стойках. Вот сейчас еще раз попробуем. Давай еще раз. Вот даже на скорости. Это сотня. Вообще нормально. Блин, разница-то есть между старыми. А на старых ты начинаешь раскачиваться, и такое ощущение, что ты сейчас улетишь вместе с машиной с дороги. А вот на этих новых нет такого ощущения. То есть четко ты прям вот чувствуешь, что ты держишься на дороге прям так классно. Так, ребята, скорость 120. Volkswagen перед поворотами тормозит. Мы сейчас вот будем в поворот входить на 120. Вообще стоит ровно, никакого хрена, блин. На скорость покажу, что 120. И как бы поворот-то довольно-таки короткий, руль резко пришлось крутить. Машина ровно, просто стояла, то есть никакого наклона ни влево, ни вправо. Чудеса. А еще двигатель на холостых стал работать очень ровно. И мы думали, что все-таки подвеска, замена стоек амортизаторов решает многие проблемы, в том числе и неровность работы отечественного двигателя. Но, скорее всего, все-таки это температура окружающей среды. То есть вот недавно у нас жара была, градусов больше 15 градусов, там больше 20 даже на солнце. И машина реально подергивалась на холостых. Помните, я говорил мне в одном из роликов. Но сейчас у нас всего 4 градуса. И, возможно, это с этим связано. Машина работает ровно. Так, стойки Ассоми по этой же дороге, которую сняли. Ёлы-палы. Блин, ну как так? В общем, ребята, вот дорогу сняли, буквально неделю не дождались. Да, обидно, конечно, досадно. Ну, сейчас посмотрим, проедем до конца, не до конца сняли. Но знаете, она ровнее стала намного снята, да, чем вот была не снятая. И, кстати, ребята, мне вот эта штука тоже все посмотрели, там ничего не нашли. Но бряк знаете где? Ну, слышите? Где-то тут здесь. Крышечку сняли, полностью это будем снимать. Вот это, наверное, сниму. Короче, ну, будем искать где. Надеюсь, там не точечная сварка отвалилась, как ранее сзади. И не отваливается крыша, там приваренный лист. То будет смешно, конечно. Ну ладно. Едем, но похоже всю дорогу срезали. Сейчас мы поедем дорогой в сад. Надеюсь, ее не успели еще срезать. Потому что по широкой, где мы ехали, тоже срезали. Так, вот эту дорогу в эту сторону мы не снимали. Но мы сейчас по ней проехались. Вы знаете, машина реально вот едет, ее уже не раскачивает. То есть она там держит дорогу. Не сказать, что она прям не шелохнется. Нет, но колышется она управляема. То есть тебе рулем даже подруливать не надо. То есть ты едешь, да, кочки машины чуть-чуть подпрыгивает, но сразу же приземляется, так сказать, и не качается, не раскачивается. Тут сейчас железные пути проедем, железнодорожные. Что-то какие-то нерезкие прям. Оп. Разворачиваемся и едем по дорожке. Ну, просто сильно трясет. И вот видите, да, какая-то дорога. И по звуку, наверное, все слышно. Притом тут и в раскачку машина идет, по-разному. Ну, погнали. Сравним ощущения. Дорога очень плохая. Машину тут и бросала, и раскачивала. Слушай, я на этой дороге теперь понимаю, что она не жесткая подвеска-то, она мягкая. Она просто стоит, ее не раскачивает машина, но она отрабатывает-то мягко вот эти вот неровности. То есть мы едем 90. Так-то еще скорости хочется добавить, но там гаишники стоят у нас. И тут сплошная у нас полоса.
И что у нас тут? Приора универсал не едет совсем. Это за чертой города, где 90 разрешенная скорость. Но человек предпочитает ехать 60. Ну, он же подвеску не проверяет, как мы. А мы проверяем. Ну и что ты скажешь по этой дороге, как ты проехал, и какой-то дискомфорт, вот. Разницу-то почувствовал, теперь-то хоть. На ровной ты ее не чувствовал дороги. Я чувствую то, что в машине меньше трещит, верещит, все трясется. Меньше трясется. Меньше, да. Вот. Я это тоже заметил, да. И я еще заметил, как водитель. Управляемость автомобиля изменилась. То есть она как вкопанная стоит. Ни ветер, ни кочки теперь не принуждают меня к подруливанию. То есть я четко, вот как у новой машины, видимо, да, мы же постепенно, она стареет, подвеска, соответственно, она хуже работает, но мы к этому привыкаем. А тут как бы новую подвеску поставили. Может, и если даже не Асоми, а СААС поставить, будет так же классно. Возможно, да. Но Асоми-то без звука работает. А СААС-то работает со звуком таким дискомфортным, как будто что-то сломано. Хотя нет, подвеска-то целая. Смотри-ка ты. Ну а ее-то не кренит, она как стоит, как вкопанная. Да, с другой стороны. Конечно, сумки все там слева направо. У тебя как ощущение? У меня ручка держит меня. Колеса пищат, ты слышишь? Давай теперь. Износил колеса, следы оставил. Но вообще это экстремальный стиль вождения, да? Которым я в принципе не увлекаюсь. Но может быть когда-то вдруг понадобится, да, но при этом сейчас понимаю, что, блин, на машине-то хотелось и резче поворачивать, и быстрее ехать. Вот. Тут тоже разница получилась. Получается, есть в том, что там все-таки такой крен был на вот этом повороте, что мне как бы все, разгоняться не хотелось. Здесь, блин, только в путь. Крена вообще не чувствуется, то есть стойкой прям держит ровно машину. Лежачий полицейский, машина стала проходить мягче, то есть иногда бывает, знаете, момент такой, где знаков нету, и ты реально не заметил лежачего полицейского, ты его пролетел и понимаешь, что ничего критичного не произошло, потому что... Нормально так. Что-то как-то это... Вообще легко, да, играючи проехала. Долго я к этому веду, да, но в итоге к чему мы пришли? Звуков бухания-то больше нет. И вообще еще пропали какие-то звуки. И я стал в машине слышать другие звуки. Например, что у меня втулка стабилизатора, к сожалению, начала кряхтеть. Это слышно на полицейских, и это именно проявилось, знаете, в жиру, видимо, сухость, жира, пыль и так далее. Мы специально ничего не смазали, хотя, может, силикончиком надо было смазать. Ну да ладно, это опустим. То есть, пускай они кряхтят, это я знаю точно, что они кряхтят. Далее, значит, у нас намечалась поездка впятером в город Алапаевск. Это, ну, приличное количество километров, примерно километров 700-800 у нас получилось проехать. Мама у нас, к сожалению, не поехала, поэтому мы поехали четвером. Ну, машина, в принципе, тоже нагруженная. Значит, проехали до Алапаевска, по городу покатались, и дальше поехали на Петрокаменск, и дальше в сторону Тагила, и уже по трассе выехали обратно. Значит, там были как хорошие, так и плохие дороги. По трассе я также скажу, я просто кайфовал автомобиль от его уверенной управляемости. Просто, знаете, я как будто купил новый автомобиль. Если честно, я не помню сейчас, и вам не скажу. Возможно, на старых стойках, да, когда они были новые, управляемость автомобиля была такая же. Но скажу так, что родные стойки все-таки гораздо жестче, чем вот эти Асоми. А именно это чувствуется на грунтовой, на плохой дороге, то есть на дороге с кочками, там, на гребенке. То есть машина легче это все переносит, мягче, в машине ничего не содрогается. И показатель еще, знаете, какой? Вот на старых стойках у меня постоянно задний фальшпол, он подпрыгивал, потому что он там никак не крепится. С этими же стойками мы проехали эти же дороги, даже больше, и он ни разу не подпрыгнул. Значит, в ходе этой поездки я там беру такие мини-интервью, да, у брата спрашиваю, как им там сзади с подругой сидится, у отца спрашиваю мнение. Отец, прикиньте, 3 раза сказал, что я теперь сразу, знаете, ощущаю подвеску, как у Renault Sandero, прям вспоминаю Renault Sandero. Просто мы до этого ездили на подменном автомобиле Sandero, когда мы о ремонте ЛКП была у официального дилера по гарантии. Ссылка на этот ролик тоже будет. Ну и там на Sandero была очень классная тихая подвеска. Прям вот все ямы глотала. Всеядная подвеска, классная для наших дорог. Так вот, батя сразу начал сравнивать.
Так тихо и мягко, как на Сандеро. Блин, я прям сам офигел. Ну, такие участки вообще не слышно. О, сейчас мостик явно чуть плохое будет. Значит, стык вообще не почувствовался. Блин, клево. Вот едем по такой вот какой-то непонятной брякающей дороге. Бугристой. Подвеску слышно, что она работает, но вот не слышно, что она стучит. Тут Андрюха еще по задней подвеске отметил. Что-то, да? Что ты отметил? На марке. Как вы на марке? А что именно-то? Мягко, что ли? Ну, сжато как-то, и тут тихо. Ну так вот. Такого хода нет, да? Ну так, да. Как бы. Ну то есть там не укачивает, не трясет, то есть, да? Нет. Блин, ну отлично вообще. Дорожка испортилась. Надо двумя руками. Одной рукой вот так держится. И слушаем подвеску. Попробуем сейчас побыстрее разогнаться. Обратно другой дорогой поедем, да. Сейчас лучше. Слушай, ну нормально едется. Столько дыр, столько ям здесь, блин. Еще одна неровная дорога. Сейчас, Андрей, Молотовый цех. тоже подойдет. Давай, это Ух, какая яма-то. очень прямо. И это лопаешь? Да. Привет всем отсюда. Как не держу. Проверка подвески. Прием, прием. Вот прокачает зато. А вон начинается нормально уже. В общем, мы там поездили, съездили к родственникам, я там чуть-чуть выпил, соответственно, я отдал руль брату, то есть у нас брателик тоже может ездить, он в страховку вписан, и, соответственно, я думаю, о, это тоже плюс человек, который есть на X-Ray, у него пробег сейчас под 40 тысяч, по-моему, километров, ну, 30 с лишним. То есть подвеска более у него свежая, и на X-Ray, по-моему, другая какая-то подвеска, не как Вести сделана. И, соответственно, он сравнит. И он сравнит не как я, предыдущую подвеску Весты и новую подвеску, а он сравнит с другим автомобилем, с другой подвеской X-Ray. Там подвеска же от Renault, соответственно, это классная подвеска. В общем, мы поехали, все, Андрюха за рулем. Ну, и я решил его не трогать поначалу. Дать ему возможность проехать 200 километров. Он проехал 200 километров, у него была плохая дорога, хорошая дорога. И я у него уже взял интервью, как Андрюха, ну, спросил мнение, и он рассказывает. Хорошая подвеска. Хорошая подвеска. Короче, едем от Нижнего Тагила, где-то в районе Вянска, в сторону Екатеринбурга. Дорога тут ухудшилась сильно. И от Андрюхи тут есть все шансы все испробовать. Он сказал, потом скажет, уже есть какие-то у него там впечатления. Но надо больше проехать, километров 100. Ну что скажешь по подвеске? С X-Ray разница чувствуется, нет? Помягче. Помягче? Ну, просто по-честному, что сейчас, может, ничего еще не ощутил. Нет, помягче, скачивание меньше. Ну, может, на новый так и было. Ну, у тебя 30 лишних тысяч пробега, то есть у тебя более-менее свежая подвеска. 40. 40 уже? А. Не, ну главное, не слышно никаких буханий, ничего. Как до этого, все равно то и слышно было. Ну да. А про повороты что скажешь? Вот поворот там ходил ты вот по этой тракту ехал, не Резовскому, а как вот, Серовскому. Ну, кренов не было. Ну, с X-Ray так же? Да, фиг его знает. Я так в повороты не захожу. Своей. Ну ладно. Да слушай, что-то мне теперь кажется, что почти так же. Так же все? Ну, как вот на
моей. А, ну вот. Только у тебя помягче, раскачивается меньше. И сейчас у тебя нет ни звуков, нету никаких. Ну, по звукам, то есть стало как у тебя же звуков нету, да? То есть так же. Ага. Кстати, тебе что, укачивает спереди? Ты спишь, да? Ну ладно. Человек, видите, заснул спереди весь. Это значит все. Удобная подвеска. Молчание, знак согласия. Вот. Ну, я скажу от себя честно, что... Ладно, себя камеру не буду поворачивать, потому что ничего не видно. Что сзади, конечно, шатает больше. Я хотел камерой поснимать телефоном. В итоге, блин, телефон болтает, так как спереди не болтает у меня. Я хотел между зубов поковыряться. 2 раза себе десну проколол зубочисткой. Это капец, спереди у меня такого не бывает. То есть все-таки с задним пассажирам больше достается в любом случае. Даже как бы на этой машине, с этой же подвески. Ну, брательник до этого говорил, что там вот как в иномарке. Ну, я скажу так, что беззвучно. Сзади все беззвучно. Все глухо. Может, конечно, и мягко, но шатает больше, чем спереди. Это в любом случае. Папа, он как за ручку держится. Это у него привычка какая-то, видимо, да? Дорога так-то ровная сейчас. Вон цвет проснулся, разбудили. На М5 выехали. Ну. В общем, нормально все. Ездить можно. В общем, меня конкретно там потрясло, хотя батя говорит, да, сзади больше трясет, а сам уснул нафиг. И спал вот всю дорогу практически. Но при этом я сзади ехал, я не почувствовал вообще никаких лишних звуков, никаких кряков, ну то есть вообще ничего не было, то есть подвеска работала глухо, бум-бум-бум, ну то есть как и должна, в принципе, наверное, работать. А Андрюха там иногда резко поворачивал, то есть я даже сзади чувствовал, что машину не кренит. То есть ощущение такое приятное, в принципе, я себя сзади даже комфортно чувствовал, и вот такой плюс, что сзади я вот на своей машине поездил. Исходя из этого, могу сказать, что спереди и сзади подвеска полностью избавилась от лишних звуков. Что касается амортизаторов, да, втулка стабилизатора у меня кряхтит, надеюсь, исправлю. Скоро еще опорники поменяю, но уже конечный вывод можно сделать, что вот эти бухи, которые мы не любим, все-таки они из-за стоек. На родных стойках СААС шток короче, значит, может это влияет, потому что на Осоме длиннее, то есть мы видео показывали, это реально длиннее. Кому надо замеры, кстати, по-моему, вот энергетик Сергей мне в комментариях написали, он там делал замеры по ним. И во всем больше оказались Осоме. Соответственно, может даже из-за этого лучше, они чем-то как бы доработаннее. Опорники я не трогал, поэтому... Кто писал, что дело в опорниках, возможно, вы правы, но, как мне сказали многие мастера, что опорники, они не стучат в основном. Если только у них демпфер резиновый разбивается, там они могут как-то постукать, да, но в основном они кряхтят при повороте руля, как бы скрежет типа идет, когда подшипник закусывает. Вот, ну, короче, в данном случае оказались стойки. Значит, далее... Я все-таки опорники заменю, но еще пока не знаю куда. Сейчас еще нам предстоит длительные поездки, то есть в Оренбург съездить, не знаю, в Сочи поедем, не поедем, плюс майские выходные, тут сейчас 10 дней Путин объявил, поэтому тоже куда-нибудь поедем. Кстати, подписывайтесь на канал мой про путешествия, Денчик 74. Ну и, кстати, видео, вот где мы ездили на этой поездке в Лопаевск, я его скоро тоже выложу, поэтому ждите его на Денчике, вы там прям с телефона подробную дорогу увидите и подробно можете послушать. Да, там звук будет не с камеры, чуть похуже с телефона, но, думаю, тоже все передает. Вот, ну и возвращаясь к теме опять стоек, ну, подвески нашей Осоме, то помимо того, что там стуков нету, я начал получать удовольствие от машины еще больше. То есть я и так получал от управления, сейчас еще больше, потому что ну просто вот едешь, рулишь и кайфуешь. То есть машина себя ведет на дороге уверенно, классно. Машина обновилась, машина начала себя вести по-новому, так вот прям новые нотки у нее заиграли, какие-то чуть-чуть спортивные, да. И при этом, конечно же, лучше всем пассажирам, потому что их меньше стрясывает, и лучше всем вот этим панелям, да, которые у Веста расположены, и они, надеюсь, будут меньше стрясываться, меньше расхлебываться, и, в общем, не будут так сильно бренчать, как, в принципе, это было на той подвеске. Ну, да, я тут такую параллель немного провел. В общем, ребята, на этом все. Все выводы мои, я думаю, вам понятны. На производителя ссылку я внизу оставлю. То есть сами читайте. Ни на какой магазин ссылку не оставляю, потому что это не реклама. Никакой договоренности не было. То есть стойки поставили, амортизаторы поставили. И все по-честному я вам рассказал. И еще дал послушать. Так что все выводы пишите в комментариях, как вам все это дело. Ребята, и чуть не забыл. Такое послесловие. Не все так гладко проходило, на самом деле, когда я стойки поменял, на следующий день ударил там, ну, не мороз, но холодно, минус там 10, минус 12. Значит, я такой завожу машину, начинаю крутить руль.
и происходит какой-то непонятный звук. В общем, сейчас вам все это дело покажу. Какой-то непонятный звук при повороте руля. Вот поворачиваю. Слева. Справа нету. Батя мне крутил руль, я там, где колесо, щупал, короче, пружину, щупал шток, пытался найти, закусывать, не закусывает подшипник, потому что я думал на подшипник, опорник в первую очередь. Но в итоге такая странная фигня происходила, что уже к обеду, например, на солнышке, видимо, машина разогревалась, хотя там плюс 2, плюс 3 было днем. Этого звука уже не было, он уходил. И никаких закусываний на пружине, там, на штоке я не чувствовал. И я понять не мог. Мы думали, может, это, конечно, резинки новые виноваты, может, смазка туда попала. В общем, экспериментировали. И каждый день, знаете, этот звук все с утра он появлялся, но он шел на убыль. В итоге я так и не понял, в чем прикол. То есть я уже мастеру звонил и к знающим людям в городе заезжал. То есть они проверяли, говорят, нет, это не подшипник. Нет, это не стойка. И, в общем, в один прекрасный момент все закончилось. То есть здесь я могу вывод сделать, что просто, видимо, либо смазка попала, либо, может, пыль попала, либо еще что-то. Либо вот эти вот новые, как они, демпферы, да, резинки перерабатывались, что ли. Либо еще что-то. Но это было только с одной, с левой стороны. В общем, сейчас все закончилось, все классно, все ездим, будем дальше наблюдать. У вас, у многих, ну, у некоторых людей, да, есть такое подозрение, что они вроде как... Не подозрение, ладно, есть такое мнение, что они не очень терпеливые, и у них малый срок эксплуатации по нашим дорогам этих стоек, что у кого-то там уже через полгода потекли, у кого-то раньше. В общем, мы это все проверим. Я за лето 1020-30 накатаю, машина уже выйдет из гарантии, тем более, и мы все это посмотрим. Так что подписывайтесь на канал и будете в курсе всего. Все, ребята, и подписывайтесь на мой второй канал, пожалуйста, Денчик 74, тем более сейчас такой момент, что все к путешествиям готовятся, и им хочется знать, какие дороги, где там какие гостиницы. То есть на юга, например, там в Москву, на Алтай. У нас все это на канале есть, я дорогу подробно снимал. Все, ребята, всем крепкого здоровья. Давайте в комментариях все это дело обсудим, что вы услышали, ваше мнение. И может кто-то еще есть, кто пользовался продукцией Асоми. Давайте все это обсуждать. Ну и про опорники также пишите, какие опорники советуете. Автовазовские я ставить не хочу. Хочу какие-то другие. Может, кстати, посмотреть, может, и у Асоми они есть, и они нормальные. Все, ребята, всем до встречи. Пока-пока. Надеюсь, видео было полезно.